Всем привет! Привет всем! О, да. Кстати, сегодня я вам расскажу, что такое кошельки, где их найти, что в них, зачем они. Ну, типа такое. Что за них? Типа. Почему я вздыхаю? Блин, просто. Эти места нажимаем события и нажимаем свайпы. Так, будем тут свайпы, да? Разные свайпы. Нажимаем свайпы. Нажимаем на оповещение или как это квартиры, нам нужно вот такого вот места. На берегу. Нажимаем сюда и нажимаем идти туда. Свадьба, честный возврат кошельков. Представьте себе, да, сама в шоке. Видим. Нажимаем вот эту бутылочку и видим. Тут такие подарочки. Нажимаем на них. Пишем что-то сюда и нажимаем добавить подарок. Купили этот подарок, все, он живой. Поэтому вот даже что-то сейчас припишу. Привет, пока, не важно. Я фотографирую просто послание, потому что... Ну, короче, вы поняли, да? Он видите, парень невестный сидит. Ну, красиво. Лодочку. Посидим на лодочке. Да. Ладненько. Тупо тут как бы следует. Не все равно. Мне уже надоело самой, да, не делать. И он еще пришел какой-то ванга. Короче, почти тихо думаю, да, возвращаю. Это надоело. Так. Нет, стоп. И что, уже прощалась, что вы хотите выключить видео? Нет. Постойте. Это еще никак не. Давайте погуляем. Посмотрим, как я гуляю на прогулочке. Аватарчик. Кстати, фокус, я знаю такой один фокус, смотрите. Классно, да? Вот. Париж. Классно. Говорю. Если вам понравилось. Если вам понравился этот фокус, не делайте. Так, ладно. Ну, короче, гуляем. Пошлите на прогулочку. Без загрузка, без подписка загрузила. Ставьте лайк. Ой, девочки, классно. Кстати, вот эти Маргарита, мальчик, девочки, вообще классно. Мне надо срочно поменять имя. Значит, девушку искать пытаюсь. Пусть сам себя не... Ну, вы видите, что тут он нам делает ничего. Лучше давайте попробуем. Это... Нет. Давайте попробуем пойти в котлею. Там вообще жесть.
Я вам покажу кое-что самое-самое. О, свободно. Где свободно? А, это нет. Ну, да, тут, как обычно, соревнования занято. Я не понимаю, чего тут такого. Но регистрируется. И что? Толку. Кажется, зачем столько тратить время? Ладно. Ну ладненько. Пошлите лучше в салон красоты. Там я хотела сделать какой-то визаж. Ну, в помощи. Я люблю только первый. Жар. Было удобнее, когда тут был этот тонус. Сейчас не очень удобно. Да, если вас это бесит, ставьте лайк. Ну и какая. Они попробуем отстать. Ой, зачем я не подумала? Извините, небольшое мини-замыкание. Так, приехали. Ну, в реале было удобно. Давайте. Ножичек. Вот мы опять пришли. Продолжим. И пробуем что-то сделать. Где-то мои девочки есть. О, что-то играть работать. Говорю. Сейчас, вот если вас это бесит, то ставьте нам. Это говорит, кто-то это новые плюшки. Ну это всех, по-моему, бесит. Поэтому как бы я такая же, как бы. Вы же сделаете мне визаж. Сейчас, кстати, вот эта девочка, которая мне будет делать визаж. Пожалуйста, дайте мне визаж. Хоть кто-нибудь. Да, это конечно, она не сделала. Визаж это доказано. Давайте посмотрим, какие здесь есть передачи. Давайте. Ну, например, проверим на девки. Это девки. Вот она идет. Нежно и против и там делать визаж. Ну, сейчас согласим. Все соглашаются на визаж. Вот, даже да, смотрим. Видите, такие разные тени. Две помадки и одна помадка. Он сейчас такие желтые. Вот кисляками выросли. Ну, короче, песенки, стразики, я уже показывала. Все. Маленько. Какой-то хрень. Ладно, это не то, что ну, это нечестно. Ладно. Я остаюсь попросить мне не чему думала. А вам пока. Подпишитесь на канал, поставьте лайк под видео и не забудьте. Все в силе. Вот та вот